В первую очередь я обращусь к тем, кто в подобных олимпиадах выступает впервые или почти впервые. Там некоторые небольшие советы, потому что в прошлых годах, когда я участвовал в городе, действительно у некоторых участников были сложности. Причем многие думали, что они никоим образом у них не будут, но все равно даже у сильных команд могут быть какие-то технические сложности, потому что всего завязано на техническую часть, на какое-то очень четкое выполнение действий. Поэтому что имеется в виду? Первое, что вы увидите, что в каждой задаче установлены некие параметры, как вход, выход и ограничения по превышению времени выполнения программы, то есть она не закроется сама по себе, и компьютер Считают, что например, в конце там такая-то педагогия, какой-то бесконечный да, цикл, из которого нельзя выйти. Поэтому внимательно проверяют.